Життя на рівних продовжує ефір першого, і з вами я, Світлана Трифонова. Вітаю! Іноді простого прикладу достатньо, аби розпочати нове життя. Ми впевнені, доля кожного члена національної паралімпійської збірної здатна мотивувати. На Апенінах добігає кінця чемпіонат Європи з настільного тенісу. Для нас це ще один привід розповісти вам про неймовірну дівчину, яку через захворювання батьки залишили у пологовому будинку. А вона стала срібною призеркою Паралімпійського Лондона 2012. Я Тоня Хадзінська. Живу в городі Харкові. занимаюсь настольным теннисом и в Лондоне завоевала серебряную медаль. Если бы не спорт, я бы не знаю, где я сейчас была вообще. Людям с таким вот поражением вот там, очень тяжело. Я росла без родителей, вот. Потом увиделись. С мамой мы общаемся но так редко очень мы чужие все равно потому что вот столько лет уже я ж вижу как она с, с родной со своей доч дочкой есть тоже, <laughs> но она младше она к ней более ближе чем ко мне поэтому я ж вижу ее я считаю если родился больной человек и мать не отказалась, она, я считаю, она героиня. А которая отказалась, это не мать. Я никогда не чувствую себя Мне нормально. Мне по барабану, кто, кто смотрит, кто что думает. Мне по барабану. Я такая, какая есть. Ну, я просто сама по себе такая, как пацанка. Любила подраться, по деревьям полазить. Такая, такая я была. Сейчас не такая просто повзрослел, как бы по-другому стал смотреть на все. И как бы, ну, когда ты ребенок, ты мыслишь по-детскому, когда ты уже взрослый, ты уже, ну как, ну все приходит в свое время. Хочу достичь больше. Вот в Лондоне я заняла а второе, я хочу в Бразилии первое. Я же выросла в Украине, поэтому... патриот. Еще быть первым. Для Украины это как бы гордость. Если ты первый, ты показываешь. Это, это ж очень приятно, когда ты... Это ж для себя, это ж... Люди, которые с таким с разными поражениями, я им Советую никогда не сдаваться, всегда над собою работать и стремиться к лучшему, к лучшему. Цього року у Запоріжжі вперше пройшов дитячий турнір імені Михайла Попова. Без коментарів зрозуміло, комплексів у спортсмена щодо неповносправності точно не залишилося. Я звуть Попов Михайло. Я родился и живу в городе Запорожье. Занимаюсь с детства настольным теннисом. На Паралимпиаде в Лондоне я завоевал бронзовую медаль. Честно, мне очень хотелось занять первое место. Наверное, это психологическая ответственность перед собой, перед, перед тренерами, перед страной. Вот я вот в полуфинале проиграл на больше-меньше вот немцу. Который в итоге стал чемпионом. Но больше-меньше это когда это одно очко решило все. Я хочу не уступать по качествам людям, которые, с которыми я общаюсь, там, с которыми меня окружают. Я хочу тянуться к ним. Я хочу быть выше, быть сильнее, быть крепче ну, во всех аспектах жизни. Финансово Здоровье и духовно. Мне хочется попробовать себя немного в другой сфере. Такая была мне идея открыть свою кофейную точку. И тут друзья мои занялись кофейным бизнесом. И предложили мне поступить к ним. Ты можешь хорошо работать, тренироваться усердно но у тебя не будет, если у тебя не будет психологической устойчивости, ты не достигнешь высоких результатов. Психологическая устойчивость это самое тяжело подается в тренировке. Физические качества ты можешь натренировать, натренировать с количеством повторений. А психологическое более сложнее тренируется. Над этим надо просто постоянно работать. У нас к инвалидам относятся как к людям, каким-то просящим, которые постоянно чего-то нуждаются. Вот, если за границей инвалиды, это не инвалиды. Там, там, не говорят, что инвалид. Там говорят, что человек с ограниченной возможностью. Или, или вообще не обращает на это внимания. Это он полноценный член общества. Почему у нас ни одной коляски не, не увидишь на, на улице? Потому что они, во-первых, психологически боятся. Боятся выйти. Где-то 50 на 50. 50 процентов то, что они не смогут передвигаться по улицам, потому что нет ни одного пандуса. А 50 процентов то, что они психологически боятся, сами себя зажимают. Потому что, ну, что? Чувствуются взгляды, взгляды, тыкание пальцами и тому подобное. Что они какие-то не такие. Не кажется, это все формируется в обществе. Вот общество, как вот принимает, вот такой менталитет общества, что они всегда чем-то нуждаются. Я считаю, мне еще надо работать. Во-первых, хочу еще, еще поехать в Бразилию. Еще, хочу показать себя там. А во-вторых, вот хочу, хочу работать в сфере, в сфере бизнеса, в сфере развивать себя в этом, в этом направлении. Моя оценка повысилась, конечно. Повысилась, намного повысилась. Я всегда хотел, стремился быть как все. Нужно развиваться, посещать кружки, секции, никого не стесняться, не бояться, быть уверенным в себе и, и в своих силах. И вы, вы в ближайшее время почувствуете уверенность в том, что вы полноценный член общества. Это все на сегодня. Гарный настрой и невероятные повороты доли чекают на вас в следующих выпусках «Життя на рівне. Тож не забудьте вимкнути свои телевизоры в за неделю. Побачимося.